В этом ролике я расскажу, какой завтрак оптимален для того, чтобы зарядить себя энергией, и как правильно собрать свой завтрак. И самое главное, дам четкую и понятную инструкцию для идеального завтрака при сахарном диабете второго типа. После этого ролика я уверен, что этот вопрос для вас точно отпадет. И, кстати, информация в этом ролике подойдет и для людей с инсулинорезистентностью, и с лишним весом, и даже для здоровых людей. Меня зовут Джимбад Данзанов, я доктор тибетской медицины, и в этом ролике я раскрою вам важнейшие принципы правильного завтрака для улучшения метаболического здоровья. Для того, чтобы вам было понятнее дальнейшая информация, я должен коротко объяснить, как возникает сахарный диабет второго типа. Когда мы употребляем углеводы, у нас повышаются уровни сахара в крови. И в этот же момент поджелудочная железа начинает активно вырабатывать инсулин. Точнее, бета-клетки поджелудочной железы вырабатывают инсулин. И инсулин начинает снижать уровни сахара в крови. Если уровни сахара в крови начинают снижаться ниже оптимальных значений, то та же поджелудочная железа вырабатывает глюкагон, альфа-клетки поджелудочной железы. А глюкагон – это антагонист инсулина, он подавляет секрецию инсулина и тем самым выравнивается уровни сахара в крови и так поддерживает наш организм свою жизнедеятельность. А вот как возникает сахарный диабет второго типа? Если мы употребляем в большом количестве углеводы, и это делаем постоянно, на постоянной основе, высокие уровни сахара постоянно сохраняются в крови, и поджелудочной железе приходится постоянно вырабатывать инсулин, повышается уровень инсулина, за глюкозой ползет и уровень инсулина, потому что нужно подавлять. И когда высокие уровни инсулина долгое время сохраняются, наши клетки теряют чувствительность к инсулину, то есть перестает много потреблять глюкозы, не может много потреблять. И все это приводит к тому, что поджелудочная железа начинает выдыхаться, поэтому она в какой-то момент не может уже поддерживать эти высокие уровни инсулина. И так постепенно возникает сахарный диабет второго типа. Сахарный диабет второго типа – это заболевание, включающее в себя инсулинорезистентность, то есть плохую чувствительность клеток к инсулину, пониженную или плохую функцию поджелудочной железы. А в частности, бета-клетки островков Лангерганса поджелудочной железы не могут вырабатывать в достаточном количестве инсулин. Поэтому, имея такое состояние метаболического здоровья, нам нужно как-то помочь своему организму. Но хочу обратить внимание, мы ни в коем случае не исключаем ту терапию, которую назначил вам врач. Я хочу дать вам советы, следуя которым вы можете улучшить свое метаболическое здоровье, помочь своей поджелудочной железе. Для этого режим питания становится очень важным вопросом, особенно завтрак. Зачем нужен завтрак при диабете? Когда мы заболеваем, мы обязательно должны прийти на помощь, обратиться к помощи природы. Для этого мы должны обратиться к своему циркадному ритму, то есть внутренним биологическим часам. И завтрак у вас должен быть обязательно с 7 до 8. В это время у вас сохраняются высокие уровни соматотропного гормона, высокие уровни кортизола, что улучшает переработку всей еды, которая поступает в это время. И даже в это время, даже у людей с сахарным диабетом второго типа сохраняется высокая чувствительность к инсулину. Если здоровый человек может как-то пренебречь завтраком, говорить, что я не хочу завтракать, мне это неудобно, я убежден, что человек с сахарным диабетом второго типа должен завтракать и обязательно соблюдать временные рамки завтрака. Как подготовиться к завтраку? Возможно, вас удивит такой вопрос, но на самом деле это очень актуальный вопрос, потому что на приеме я сталкиваюсь с тем, что люди говорят: я не хочу завтракать. И когда я спрашиваю, как они питаются, они отвечают мне, что они ужинают после 8 вечера, а то и в 10 иногда. Конечно, тогда не будет хотеться есть утром. И еще один момент. Люди с сахарным диабетом второго типа обязательно должны выполнить зарядку до завтрака 15-20 минут. Это улучшит и разогнать слизь в организме, тем самым внутренние процессы в организме ускоряются. Это начинает улучшать работу
поджелудочной железы. И утром, когда будете завтракать, ваши клетки будут более чувствительны к инсулину. Как выглядит правильный завтрак при диабете? Сразу скажу, что минимум углеводов. Из углеводов можно только ягоды, фрукты, кроме банана и винограда, и немного пшеничной отруби. Других углеводов никаких нельзя. Наш организм для своих энергетических нужд привык использовать углеводы. И нам нужно постепенно свой организм переключить на другие виды топлива, жиры. Организм это умеет. Как мы можем это сделать? Друзья, перед тем, как продолжить, хочу сделать небольшой анонс. Многие из вас спрашивали, когда будет онлайн-курс интервальное питание. И рад сообщить, что я запускаю новый онлайн-курс интервальное питание 11 августа этого года. Благодаря этому курсу вы измените свое отношение к питанию, свой режим питания. Если вы хотели похудеть, вы сможете похудеть. Если вы хотели снизить холестерин, и это у вас получится. Только за 21 день, конечно, не получится, если вы будете этим дальше заниматься в течение 3-6 месяцев. Если вы хотели просто наладить свое питание, чтобы стать энергичнее, бодрее, вообще улучшить свое здоровье, и это у вас получится. И если вы хотите узнать, что такое свойства продуктов с точки зрения тибетской медицины, это тоже я вам объясню. И самое главное, конечно, вы все сможете отрегулировать режим питания согласно биологическим часам. Вы можете приобрести один из двух вариантов курса. Первый – это онлайн-курс без обратной связи. Второй – онлайн-курс с обратной связью со мной в закрытом чате, где вы можете задать все интересующиеся вас вопросы лично мне, и я буду на них отвечать. Тем самым я постараюсь облегчить вам понимание курса, понимание себя и найти гармонию между вами и едой. Записаться на курс вы можете уже сейчас по первой ссылке в описании или в первом комментарии. Организм здорового человека примерно содержит 20 кг жира, а организм человека, страдающего сахарным диабетом 2 типа, часто больше, 30 и более. И мы понимаем, что у нас жира много, и который мы можем использовать в качестве топлива. Поэтому, с одной стороны, мы снижаем потребление углеводов до минимума, а с другой стороны, увеличиваем потребление белков и жиров, и это приводит к тому, что снижаются уровни глюкозы в крови. Это принуждает наш организм запустить каскад реакций, которые активируют потребление триглицеридов, то есть жиров. Если кратко, да, мы свой организм просто принуждаем работать по-другому, убирая углеводы. Мы говорим своему организму, углеводов не будет, и это организм чувствует тем, что снижается глюкоза, и клетки всегда нуждаются в энергии, клетки всегда просят энергии, и организму приходится переключаться на другой вид топлива, на жиры. Жиров у нас, как я уже сказал, всегда предостаточно. То есть жиры превращаются в АТФ посредством сложных биохимических реакций в нашем организме. Была бы глюкоза, конечно, организму было бы проще. А так ему приходится работать. Такой принцип получения энергии, как я уже сказал, приводит к снижению уровня глюкозы в крови, и это дает возможность поджелудочной железе отдыхать, восстанавливать свои бета-клетки островков Лангерганса, и тем самым наша поджелудочная железа начинает лучше работать. Возвращаемся к завтраку. И я сейчас объясню, зачем нам за завтраком нужны клетчатка, жиры и белки. Начнем с клетчатки. Ну, клетчатка — это, многие скажут, углеводы, но на самом деле, да, углеводы, но неперевариваемые углеводы. Это неперевариваемые нашей ферментативной системой растительные волокна, которые являются хорошим кормом для питания наших бактерий, нашей кишечной микрофлоры. И в ответ на хорошее питание наши бактерии кишечной микрофлоры вырабатывают очень много полезных веществ, свободные жирные кислоты, которые влияют на все, на восстановление тех же бета-клеток поджелудочной железы, на восстановление клеток нервной системы, на улучшение обменных процессов. Ну, если с точки зрения тибетской медицины эти же короткоцепочечные жирные кислоты, они улучшают чистку организма от слизи. Второе, жиры.
Но это жиры внешние, не наши внутренние жиры, не путайте. Мы жиры должны есть за завтраком для того, чтобы надолго себя насытить, то есть заглушить голод, чтобы у нас было достаточное время до обеда. И плюс вы должны обязательно иметь в виду тот факт, что у вас нет углеводов. Значит, вам нужна какая-то энергия. Вот вы можете это получить из жиров. Это топленое масло ки, это растительные разные масла, начиная с кунжутного, льняного, оливкового масла. И это может быть яйца, это может быть малосольная рыба, семга, лосось, это может быть разные орехи. Все, что не содержит углеводов, все может, но учитывайте, что вы обязательно должны есть только один вид животных жиров. Если яйца едите, тогда топленое масло нельзя. Если топленое масло едите, тогда творог нельзя, например. Потому что слишком много животных жиров может перенасытить организм насыщенными жирами. Но и учитывайте, что жиры очень хорошо защищают мембрану клеток нашего организма и наши сосуды. А это очень актуально при диабете, сахарном диабете второго типа. Сахарный диабет второго типа – это не какой-то диагноз заболевания, который протекает и имеет патологию. Да? Это состояние организма с повышенными уровнями глюкозы в крови, при котором разрушается наш организм постепенно. Сама глюкоза является агрегантом для внутренней стенки сосудов и так далее, и клеток, и мембран клеток тоже. Ну и нужно здесь обязательно учитывать, что оксидативный стресс возникает в очень большом количестве и много. Это образование свободных радикалов, которые непосредственно разрушают наши клетки. И, конечно же, белок. Белок содержится во всех продуктах, где содержатся жиры, и в животных, и в растительных. Белок является строительным материалом для наших клеток, для нашего организма. У меня есть ролик про белок, это основа жизни, да? И поэтому нам обязательно нужно потреблять белок. Тем более, когда мы не потребляем достаточное количество углеводов, мы должны это количество как-то компенсировать больше белками, конечно. По моему мнению, идеальный продукт завтрака в контексте сахарного диабета второго типа – это творог. И это совпадает даже с видением тибетской медицины. Так как в тибетской медицине считается творог слизеобразующим продуктом, его можно до 5 часов дня, но людям с сахарным диабетом творог можно только в утренние часы. Поэтому творог является идеальным продуктом для завтрака. Потому что творог содержит минимум углеводов, всего 3 грамма углевода на 100 грамм продукта, содержит белки, жиры. Белки в твороге представлены альбуминами и казеинами. Альбумины содержат аминокислоты с разветвленной боковой цепью, такие как лейцин, изолейцин, валин. И эти аминокислоты стимулируют гормоны, которые называются глюкагоноподобный пептид 1. И снова сейчас немного погрузимся в биохимию. Творог начинает стимулировать выработку глюкагоноподобного пептида 1. Это происходит в головном мозге и это происходит в кишечнике. Вот глюкагоноподобный пептид 1 выработался, он сразу влияет на альфа и бета клетки поджелудочной железы. То есть усиливает секрецию инсулина. Но только до тех пор, пока не снизится уровень глюкозы. Когда снижается уровень глюкозы, уже стимуляция прекращается. И это позволяет человеку с сахарным диабетом второго типа снизить аппетит и чувствовать насыщение. Но я уже говорил, сахарный диабет второго типа – это заболевание, при котором наша поджелудочная железа выдыхается. Вот глюкагоноподобный пептид 1, он стимулирует работу поджелудочной железы, в частности бета-клетки поджелудочной железы, которые еще и под воздействием глюкагоноподобного пептида 1, они восстанавливаются и увеличиваются в количестве. Тем самым поджелудочная железа начинает восстанавливаться, насколько это возможно. Этот процесс происходит не только с творогом, но, конечно, со всеми продуктами, где есть белки, в котором есть аминокислоты с разветвленной боковой цепью, такие как лейцин, изолейцин, валин, да? Но только, чтобы в этих продуктах было минимум углеводов. В этом смысле творог подходит идеально. Сейчас я вам дам примеры правильного завтрака при сахарном диабете. Вот у меня нет диабета, я
1-2 раза в неделю обязательно устраиваю себе такие завтраки для того, чтобы немножко организм свой простимулировать, чтобы организм понимал, что не нужно прохлаждаться. С точки зрения тибетской медицины, как вы знаете, все продукты делятся на 3 группы по свойствам. Есть теплые продукты, нейтральные, холодные. Сейчас я буду обобщать, примерно скажу, все продукты, содержащие животные жиры, и вообще жиры, даже растительные жирные продукты, они относятся к теплым продуктам. Все продукты, где много белка, они относятся к нейтральным продуктам. Все продукты, где много углевода, они относятся к холодным продуктам. Поэтому при сахарном диабете мы максимально убираем продукты, обладающие холодными свойствами. Оставляем только натуральные продукты, как овощи, фрукты, ягоды. И то фрукты только с низким гликемическим индексом. Итак, примеры. Первый завтрак, как я уже сказал, это творог. Туда не добавляем ни сахар, никакие не подсластители, ни сухофрукты, ничего. Творог едим либо со сметаной, либо еще с чем-то, лучше всего с молочными продуктами животного происхождения. Особенно жирный творог нужно брать. А вот ягоды или фрукты можете съесть после творога через минут 30. Второй завтрак – это яичница. Или омлет, или что-то, но туда только углеводы не добавляйте, муку и так далее. Что-то из яиц, плюс большое количество зелени и овощей. Вы получите при таком завтраке и жиры, и белки, и клетчатку, все есть. Можете этот такой завтрак запить кофе. Кофе с молоком даже можете, только без сахара. И третий вариант завтрака, и этот вариант завтрака, который я иногда люблю есть, и это действительно мой любимый. Я кладу на тарелку небольшое количество малосольной жирной рыбы, это семга или лосось, плюс крутую сваренную яйца, плюс авокадо, и плюс зелень, побольше зелени. И в центре кладу отруби, пшеничные отруби. И все это съедаю, это очень вкусно на самом деле и сытно. Все там есть, белки, жиры, клетчатка, да, минимум углеводов. В отрубях есть углеводы, но минимум. И все это могу запить натуральным кефиром или йогуртом с семенами чиа, льна или там вот тыквенными семенами. Все это размешиваю и запиваю. Очень хороший завтрак. И такой завтрак дает все необходимые вещества утром для нашего организма.